треск камина, шепот звезд. Отправляемся в мир грез. Бабочки и единороги унесут легко тревоги. Закрываются глаза, снова ждут нас чудеса. Улыбается душа, сон приходит не спеша. Давно, очень давно жил-да был король, у которого позади замка был прекрасный сад, а в том саду было дерево, на котором росли золотые яблоки. Как только яблоки стали созревать, так их сосчитали. Но тотчас после того, на следующее уже утро, глядь, одного яблока как не бывало. Оповестили об этом короля, и он приказал, чтобы каждую ночь под деревом становилась стража. У него было 3 сына, и старшего из них выслал он сторожить при наступлении первой же ночи. Пошел сын, но с наступлением полуночи не мог воздержаться от сна, и на другое утро опять не хватило одного яблока. На следующую ночь должен был идти второй сын, но и с тем случилось то же самое. Едва наступила полночь, он заснул, а под утро не досчитались еще одного яблока. А вот дошла очередь и до младшего сына, и он уж совсем изготовился идти сторожить. Да король все не решался доверить ему это дело, предполагая, что он еще хуже будет стеречь золотые яблоки, нежели его братья. Но все же затем отец согласился и отпустил его. А вот юноша и улегся под деревом, и глаз не сомкнул, и сну не поддался. Как ударила полночь, так зашумело что-то в воздухе, и он увидел при лунном свете слетевшую на дерево птицу, у которой перья блестели, как золото. Птица опустилась на дерево и только что успела сорвать с него яблоко, как юноша пустил в нее стрелу. Птица улетела, но стрела попала ей в перья, и одно из ее золотых перышек пало на землю. Юноша перышко поднял, принес его на следующее утро к королю и рассказал ему, что видел ночью. Король собрал свой совет, и все его советники решили, что одно такое перышко стоит более, чем все его королевство. «Коли это перышко действительно так ценно, — заявил король, — то мне одного пера и не надобно, и я должен непременно добыть эту птицу целиком». Старший сын пустился в путь, надеясь на свой ум и сообразительность, и думал, что уж наверняка отыщет золотую птицу. Пройдя некоторую часть пути, он увидел на опушке леса лисицу и прицелился в нее из своего ружья. Вдруг лисица закричала: «Не стреляй в меня! Ты вышел на поиски золотой птицы, и сегодня вечером
прибудешь в одну деревню, где увидишь две гостиницы, одну напротив другой. Одна из них ярко освещена, и постояльцам в ней живется весело. Но ты туда не заходи, а лучше остановись в другой, хотя бы она тебе и не очень понравилась. Но может ли такой глупый зверь дать мне разумный совет? Подумал королевич и спустил курок. Но он дал промах, и лисица, распустив хвост, быстро юркнула в лес. А королевич продолжал свой путь, и вечерком прибыл в деревню, в которой находились обе гостиницы. В одной из них шло веселье, там пели и плясали, а у другой вид был жалкий и печальный. «Дурак бы я был, — подумал он, — если бы я сунулся в эту нищенскую гостиницу и прошел бы мимо той, которая гораздо лучше». А вот и завернул он в веселую, и зажил там припеваючи, позабыв и о птице, и об отце, и обо всех добрых советах. Когда уже прошло порядочно времени, и старший сын все не возвращался домой, снарядился в путь-дорогу на поиски золотой птицы второй королевич. Ему, как и старшему брату, пришлось повстречаться с лисицей, которая дала ему добрый совет, и он тоже на тот совет не обратил никакого внимания. И он тайком прибыл к двум гостиницам. Увидел в одной из них своего брата, стоявшего у окна, из которого доносился шум веселья. Брат его и позвал в эту гостиницу. А королевич не мог воздержаться, вошел и предался влечению своих порочных наклонностей. Опять-таки прошло некоторое время, и вот младший королевич задумал попытать своего счастья, а отец ни за что не хотел этого допустить. «Напрасно он и пойдет, — говорил отец. Ему еще мудренее будет сыскать золотую птицу, нежели его братьям. А если с ним приключится какое-нибудь несчастье, то он не сумеет из него и выпутаться. Да притом и денег у него нет». Однако же отец согласился таки наконец, потому что сын не давал ему покоя. И младший королевич на опушке леса повстречал лисицу, которая просила пощадить ее и дала ему добрый совет. Добродушный юноша сказал: «Будь спокойна, лисонька, я тебе никакого зла не сделаю». «И не раскаешься в этом», — отвечала ему лисица. «И вот, чтобы ускорить твое путешествие, ты садись-ка ко мне на хвост». И чуть только он уселся, лисица помчала его так быстро через пень да через колоду, что волосы его по ветру развивались. Когда они приблизились к деревне, юноша сошел с хвоста лисицы и последовал ее доброму совету. Остановился в плохонькой гостинице, даже и не посмотревши на другую, и преспокойно там переночевал. На другое утро, когда он вышел из деревни в поле, лисица ожидала его и сказала: «Я тебе укажу, что далее следует делать. Иди все прямо и придешь к замку, перед которым множество сторожей будут лежать, но ты на них не обращай внимания, так как все они будут спать и храпеть. Пройди между их рядами прямехонько в замок, а в замке через все комнаты.
пока не придешь к той, в которой золотая птица сидит в деревянной клетке. Рядом поставлена там и пустая золотая клетка для виду. Но ты берегись, не пересади птицу из дурной клетки в золотую, не то может с тобою большая беда приключиться. Сказав все это, лисица опять подставила юноше свой хвост. Тот на него уселся, и помчала она его через пень, через колоду так быстро, что волосы его по ветру развивались. Когда юноша прибыл к замку, он все так и нашел, как ему заранее предсказывала лисица. Пришел королевич и в ту комнату, где золотая птица сидела в деревянной клетке, а золотая клетка рядом стояла. И 3 золотые яблока валялись в той же комнате. И подумал юноша, что было бы странно, если бы он оставил такую чудную птицу в простой дрянной клетке, когда есть тут же рядом красивая золотая. Поэтому отпер он дверцу деревянной клетки и пересадил птицу в золотую. В то же мгновение птица испустила пронзительный крик. Сторожа проснулись, ринулись в ту комнату, схватили юношу и повели его в тюрьму. На другое утро он был выведен на суд. И так как он во всем сознался, то его осудили на смерть. Однако же король сказал, что готов даровать ему жизнь при одном условии: если он возьмется добыть для него золотого коня, который мчится быстрее ветра. «Если добудешь этого коня, — сказал король, — так я тебе в награду отдам золотую птицу». Королевич пустился в путь-дорогу. Однако же и горевал, и вздыхал, решительно не зная, где ему следует искать этого золотого коня. И вдруг увидел перед собою свою старую приятельницу, лисицу, сидевшую на краю дороги. «Видишь, — сказала лисица, — вот что произошло из-за твоего непослушания. Но не падай духом, я тебе подсоблю и скажу тебе, как следует добраться до золотого коня. Ступай прямой дорогой и дойдешь до замка, в котором золотой конь в стойле стоит. Перед конюшней его увидишь конюхов, которые будут лежать целыми рядами, но они будут спать и храпеть, и ты можешь себе преспокойно вывести золотого коня из конюшни. Но смотри, одно не забудь: оседлай коня плохим седлом, деревянным, обитым кожей, но никак не золотым, которое тут же рядом будет висеть. Не то очень плохо тебе придется». Затем лисица подставила ему свой хвост и помчала его через пень и колоду так быстро, что волосы его по ветру развивались. Все так и случилось, как лисица предсказала. Он пришел в стойло, где стоял золотой конь, и седло было тут же под рукою. Но когда он уже задумал было оседлать его плохим седлом, то ему пришло в голову: для такого чудного коня будет прямым позором, если я не оседлаю его хорошим седлом, которым его и надлежит седлать по его достоинству. Но едва только конь почуял на себе золотое седло, как стал громко ржать. Конюхи проснулись, схватили юношу и бросили его в темницу. На другое утро
суд осудил его на смерть. Однако же король обещал ему помилование, да еще и золотую лошадь в придачу, если он сможет добыть ему прекрасную королевну из золотого замка. С грустью в душе пустился юноша в дорогу. Однако же, на счастье его, вскоре повстречался он со своей верной лисицей. «Мне бы следовало оставить тебя на произвол твоей несчастной судьбы», — сказала лисица. «Но мне тебя жалко, и я тебя еще раз из беды выручу. Этот путь приведет тебя прямехонько к золотому замку. И вечерком ты прибудешь к замку, а ночью, когда все заснет и стихнет, красавица-королевна выйдет из замка в свою купальню купаться. И чуть только она в купальню вступит, ты к ней подскочи, да и поцелуй ее. Тогда она за тобой пойдет следом, и ты можешь ее увести с собою. Только смотри, не отпускай ее прощаться с родителями до ухода из замка, а то тебе плохо будет». Тут лисица протянула ему свой хвост, королевич сел на него верхом, и помчала она его по горам, по долам, так что волосы его по ветру развивались. Прибыл он к золотому замку как раз в то время, как лисица сказала. Ждал до полуночи. Когда все стихло и заснуло, и красавица-королевна пошла из замка в свою купальню. Тут он к ней подскочил и поцеловал ее в уста сахарные. Красавица сказала ему, что она охотно последует за ним, но просила и молила его со слезами, чтобы он дозволил ей сначала проститься с родителями. Сначала он противился ее желанию, но так как она не переставала проливать горькие слезы и пала в мольбах к его ногам, то он, наконец, уступил ее просьбам. Но едва только королевна подошла к постели отца своего, как тот проснулся, а за ним и все, кто был в замке. Юношу схватили и посадили в тюрьму. На другое утро король сказал ему: «Жизнь твоя в моих руках, и ты можешь заслужить помилование только одним. Вот срой эту гору, что у меня перед окнами, и загораживает мне вид вдаль. И эту работу ты должен выполнить в течение 8 дней. Если ты это успешно выполнишь, то получишь в награду руку моей дочери». Королевич тотчас принялся за дело. Рылся и копался на горе без устали, но когда по истечении 7 дней увидел, как мало он успел сделать, то впал в большое уныние и потерял всякую надежду на благополучный исход дела. Но под вечер 7-го дня явилась к нему лисица и сказала: «Ты, положим, вовсе не заслуживаешь того, чтобы я тебе помогала. Ну да уж так и быть, ступай спать, я за тебя всю работу как раз сделаю». Когда на другое утро он проснулся и выглянул в окошко, то горы уже как не бывало. Юноша, совершенно счастливый от нежданной удачи, поспешил явиться королю. Возвестил, что уговор, заключенный с ним, уже выполнен. И королю, хочешь не хочешь, пришлось сдержать слово и выдать за него свою дочь. А вот и поехали молодые жених и невеста из замка.
и вскоре повстречались на дороге с лисою. «Ну, теперь у тебя самое лучшее в руках», — сказала она королевичу. Однако же к красавице-королевне из Золотого замка не мешало бы еще приобрести золотого коня. «А как его приобретешь?» – спросил юноша. «А вот как. Сначала отведи красавицу-королевну тому королю, который послал тебя в Золотой замок на поиски. В замке того короля все очень обрадуются прибытию королевны и охотно отдадут тебе золотого коня. Ты на него тотчас садись верхом и всем на прощание протягивай руку, а последний изо всех протяни руку красавице-королевне и, ухватив ее за руку, разом вскинь ее к себе в седло, да и пускай коня во весь дух. Тогда уж тебя никто не догонит, потому что конь этот мчится быстрее ветра». Все это было успешно выполнено, и королевичу удалось увести красавицу-королевну на золотом коне. И лисица от них не отставала и сказала юноше: «Ну, теперь я помогу добыть тебе и золотую птицу. Когда ты приблизишься к тому замку, где она находится, то ссади королевну с коня, и я ее приму под свою защиту. Затем въезжай во двор замка на своем золотом коне. Как только его там увидят, так все ему обрадуются и сами тебе вынесут золотую птицу. Чуть только ухватишься рукой за клетку, так тотчас гони к нам на коне во всю прыть и опять пускайся в путь со своей возлюбленной королевной». Когда все случилось по сказанному, как по писанному, и королевич собирался уже возвращаться со своими сокровищами домой, лисица ему сказала: «Но теперь должен ты и меня наградить за оказанную тебе помощь». «А чем наградить прикажешь?» – спросил юноша. «Когда мы сойдемся с тобой в нашем лесу, ты должен будешь меня застрелить, отрубить мне голову и лапы. Славная была бы тебе благодарность за услуги», – сказал королевич. «И этого уж я никоим образом не могу сделать». Лисица сказала: «Но если ты мне этого сделать не хочешь, то я должна буду тебя покинуть. Однако же, прежде чем уйти, я хочу дать тебе добрый совет. Остерегайся двух случаев. Не скупай висельничьего мяса и не садись никогда на край колодца». И с этими словами она скрылась в лесу. Юноша подумал: что за мудреный зверь эта лисица? Чего-чего она не придумает. Но кой черт станет скупать мясо с виселицы? Да, признаться, мне никогда еще в голову не приходило садиться на край колодца. Поехал он с красавицей-королевной далее, и пришлось ему опять проезжать через ту деревню, в которой остались его два брата. В деревне была большая сумятица, шум и крик. И когда королевич спросил о причине всего этого, ему доложили, что сейчас собираются двух негодяев повесить. Подойдя к толпе поближе, королевич увидел, что вешать собираются его родных братьев, которые много успели натворить всяких темных дел и давно прокутили все свое состояние. Королевич спросил, нельзя ли их как-нибудь от виселицы избавить. «Коли хотите
заплатите нам за них», — отвечали сельчане. «Да правду сказать, не стоит за этих негодяев отдавать ваши деньги и выкупать их от виселицы». Но королевич не задумался за них заплатить. И когда их освободили, то они продолжали дальнейший путь уже вместе. Вот и прибыли они в тот лес, в котором первоначально повстречались с лисой. А так как жара была большая, а в лесу и прохладно, и приятно, то братья и сказали королевичу: «А вот тут, около колодца, приостановимся и отдохнем, поедим и попьем». Тот согласился и, забывшись среди разговора, присел на край колодца, не помышляя ни о чем дурном. Но двое его братьев вдруг на него бросились, спихнули его в колодец, завладели его королевной, его золотой птицей и золотым конем и отправились домой к отцу. «А вот мы привезли тебе не только золотую птицу, — сказали они, — но еще и золотого коня, и красавицу-королевну из золотого замка в придачу». Все были этим обрадованы, но только конь ничего не ел и стоял, понурив голову. Птица не насвистывала, а красавица-королевна сидела в углу и все плакала. Между тем младший-то брат не погиб. Колодец, на его счастье, был сух, и он упал на мягкий мох, не причинив себе никакого вреда. Только вот вылезти из колодца самостоятельно он никак не мог. И в этой беде верная лиса его не покинула. Сошла к нему в колодец вниз и выбранила его за то, что он позабыл ее совет. «Оставить тебя в этом положении я, однако же, не могу», — сказала лисица, «и опять тебя вызволю на Божий свет». Приказала ему ухватиться за ее хвост и крепко-накрепко держаться, и вытянула его на хвосте из колодца. «Ты не думай, чтобы уж теперь ты избежал всех опасностей», — сказала лисица. «Твои братья не были уверены в твоей смерти, и весь лес оцепили караульщиками, которым дано приказание тотчас тебя убить, как только ты из лесу покажешься». На опушке леса в то время сидел какой-то бедняк. С этим бедняком королевич поменялся своей одеждой и таким образом переодетый пробрался к королевскому двору. Никто его и не узнал, но все заметили, что золотая птица вдруг стала из своей клетки насвистывать, золотой конь стал корм есть, а красавица-королевна перестала проливать слезы. Король в изумлении спросил у нее, что бы это могло значить, и сказала ему красавица: «Я и сама не знаю почему, но только мне все было так грустно-грустно, а теперь вдруг стало весело. Так мне и сдается, что мой настоящий жених прибыл сюда в замок». И она рассказала королю все, что произошло, хотя оба брата и грозили ей смертью в том случае, если бы она их выдала. Король приказал позвать к себе всех бывших в замке людей. Вместе с другими явился и юный королевич в своих нищенских лохмотьях. Но красавица-королевна его тотчас узнала и бросилась к нему на шею. Преступных братьев немедля схватили и казнили, а его обвенчали с красавицей-королевной, и король назначил его своим наследником. Ну а что же с бедной лисой случилось? Много времени спустя королевич
как-то зашел в тот же лес. Там повстречался он с лисицей, и та сказала ему: «Теперь у тебя есть все, чего бы ты мог пожелать, а я все от своей беды не могу избавиться, и избавление мое полностью от тебя зависит». И еще раз стала она его просить и молить, чтобы он ее пристрелил и отрубил бы ей голову и лапы. Королевич исполнил эту просьбу, и едва только выполнил ее, лисица обернулась добрым молодцем. И этот молодец оказался родным братом красавицы королевны, которому удалось таки избавиться от чар, тяготевших над ним. И вот уже с той поры их счастье было самое полное, и вся жизнь их была, что праздник. Некогда жила на свете волшебница, и были у нее 3 сына, которые были связаны между собой горячую братскую любовью. Но старуха-мать им не доверяла и думала, что они хотят у нее похитить ее власть. А вот и обратила она старшего сына своего в орла, который должен был гнездиться на высокой скале, и лишь изредка можно было видеть, как он плавал в небе широкими кругами. Второго она обратила китом, и жить ему пришлось в глубине морской. И лишь изредка можно было видеть, как он всплывал на поверхность и выбрасывал мощную струю воды. И только на 2 часа ежедневно им обоим возвращался их человеческий облик. 3-й сын, испугавшись того, что мать, пожалуй, и его обратит в какое-нибудь хищное животное, в медведя или волка, потихоньку ушел от матери. А еще слыхал он, что в замке Ясного Солнышка сидит заколдованная королевна и ждет себе избавителя. Каждый желающий ее избавить должен был, однако же, подвергать свою жизнь опасности. Да к тому же, так как 23 юноши уже умерли из-за нее жестокою смертью, то и за избавление ее мог взяться еще только 1 юноша. И потом уже никто никогда не смог бы ее от колдовства избавить. А так как этот юноша обладал сердцем бесстрашным, то он и решился побывать в замке Ясного Солнышка. Долго пришлось ему бродить по белу свету, и все же не мог он того замка отыскать. И вот, наконец, во время этих поисков попал он в большой дремучий лес и не знал, как из него выбраться. И вдруг увидел он вдали 2 великанов, которые поманили его к себе рукою. Когда он к ним подошел, они сказали: «Мы спорим о шапке и не можем ни к какому решению прийти. Мы оба одинаково сильны, и потому ни один из нас
не может отнять эту шапку у другого. Вы же, маленькие люди, умнее нас, а потому мы и хотим тебе предоставить решение нашей тяжбы. Охота же вам из-за старой шапки тягаться, сказал им юноша. Да ты не знаешь, какие у нее свойства, ведь эта шапка не простая, а волшебная. Ее только надень, да пожелай, где бы то ни было очутиться, в тот же миг там и будешь. «Ну так дайте мне эту шапку», — сказал юноша. «Я пойду вперед по дороге, и когда вас кликну, бегите ко мне в запуски. И кто первый до меня добежит, тому и волшебная шапка достанется». Надел он шапку и пошел вперед, и все думая о королевне, совсем забыл о великанах, и шел путем дорогою. И вот среди горемычных дум своих он вздохнул и из глубины души и воскликнул: «Ах, как бы я желал теперь быть в замке ясного солнышка!» И чуть только произнес эти слова, как уже очутился на высокой горе перед воротами замка. Он вошел в замок и прошел через все комнаты, пока не нашел королевны в последней комнате. Но как же он испугался, когда взглянул на нее. Лицо королевны было пепельно-серое, все в старческих морщинах, глаза мутные, а волосы грязно-рыжие. Вы ли та королевна, о красоте которой молва во всем свете разносится? — воскликнул он. «Ах, — отвечала она, — эта наружность не мне принадлежит, и глазам людей я могу представиться только в таком безобразном виде. Но чтобы дать тебе понятие о моей настоящей наружности, я дам тебе взглянуть на меня в зеркало, которое не обманывает и покажет меня в настоящем виде». Она подала ему зеркало, и он увидел в нем отражение девушки дивной красоты. Увидел и то, что с горя крупные слезы текли по щекам ее. Тут и спросил он ее: «Каким же способом можно тебя от чар избавить? Я не боюсь никакой опасности». Она сказала: «Кто добудет хрустальный шар и поднесет его околдовавшему меня волшебнику, тот этим самым уничтожит его силу, и я буду возвращена к моему истинному человеческому образу. Но, увы, — добавила она, — столь многие из-за этого уже расстались с жизнью, что мне жаль тебя, юноша, если и ты вздумаешь подвергаться тем же величайшим опасностям. Меня ничто не может от этого воздержать, — сказал он. Но скажи мне, что я должен делать? «Ты все сейчас узнаешь», — сказала королевна. «Когда ты сойдешь с горы, на которой стоит замок, то внизу у родника увидишь дикого зубра, и с ним-то тебе придется
вступить в битву. И если тебе удастся его убить, то из него поднимется огненная птица, которая носит в себе раскаленное яйцо. А в том яйце вместо желтка и находится хрустальный шар. Но птица та не уронит яйца, пока ее к тому не вынудят. А если она на землю падет, то сожжет и спалит все кругом, да и само яйцо растает, а с ним и хрустальное ядро, и все твои усилия пропадут даром. Сошел юноша к роднику, где зубр встретил его фырчаньем и мычаньем. После долгой битвы вонзил юноша в него меч, и зубр рухнул на землю. В тот же миг из зубра вылетела огненная птица и собиралась улететь. Но орел, родной брат юноши, следивший за ним из-за облаков, напал на ту птицу, погнал ее на море и так ударил своим клювом, что выронила она яйцо. То яйцо упало не в море, а на прибрежную рыбачью хижину, которая тотчас стала дымиться и чуть было не загорелась. Но тут поднялись на море громадные волны, нахлынули на хижину и пожар потушили. Те громадные волны поднял в синем море и нагнал к берегу другой брат юноши, обращенный злою волею матери-волшебницы в кита. Когда пожар был потушен, юноша стал искать яйцо и благополучно нашел его. Оно не растаяло от пламени, только скорлупа его была надтреснута от быстрого охлаждения яйца, и юноша легко мог из него добыть хрустальный шар. Когда же юноша явился к волшебнику и поднес ему то ядро, волшебник сказал: «Мое могущество разрушено, и ты отныне владыка замка Ясного Солнышка. Этим самым ты можешь и братьям своим возвратить их человеческий облик». Тогда юноша поспешил к королевне, и чуть только вошел в ее комнату, видит, что стоит она там в полном блеске своей красоты. И тут же они, исполненные светлой радости, обменялись друг с другом обручальными кольцами.